этот трафарет, шаблон, был в интернете, он гулял по интернету, мой друг его взял. Вот. И вырезал этот трафарет, когда шел там по улице, да, по той, -то, то их уже не было, все зарисовали. Сразу же на следующий день. Да, утро? да, ни одного не увидел. Но я никого не имел в виду, поэтому... И даже, даже та точка злочастная, которая есть в центре лба, вот, я лично как вот художник я воображал что это кришнаитский знак но я доказывал это прокурора на суде он смотрел на это очень с большим скептицизмом и с, возможно, с недоверием. сначала задержали Игоря вот а потом уже и меня ну ко мне еще приходили с обыском домой то есть это я же говорю это следствие длится полтора года это там я ну дорога и туда обратно там сумму Киев я уже выкатал намного больше чем э, тот э, ущерб который мне приписывают там около 300 гривен а я выкатал намного больше. В обвинительном, э, этом, как это сказать? Заключение? в обвинительном заключении, если там говорится о лице славянской национальности, то почему тогда настолько строг э, ко мне приговор? Если они не имеют никого в виду, если это просто рисунки. Да, группа «Сиб але. Я же говорю, уже есть случаев, уйма случаев, там где за такие же проступки наказывают административную административную ответственность. Почему тогда мне дали ну, криминальный срок? Конечно, ну, думал, что будет какая-то ответственность, но я думал, максимум будет административная. Никогда не не ожидал, что это будет криминальная ответственность. Те на работе пока не догадываются, думаю, хотя, возможно, и знают. В институте даже не знаю. А мать, мать переживает очень сильно. Ну, сразу пришел, сказал родителям, но их сразу успокоил, что, типа, ну, за рисунки на столбах сейчас не должны садить. Сейчас не, не, не 30 по крайней мере, у нас здесь не, не КНДР или что-то, не, не, Корея, поэтому э, я все-таки рассчитывал на то, что ко мне будет намного мягче приговор. Не думаешь, почему такой приговор тогда? Не знаю. Не могу сказать. Но по крайней мере я знаю, что это несправедливо. И, а почему так меня это вообще не должно касаться? Я хочу, чтобы ко мне было ну, справедливое правосудие. И на, на данный момент мы подали апелляцию, и на этом останавливаться не собираемся.